Не То есть, Аня, если кто-то из девочек найдет, вам покажет это видео, оно ну, есть. Мы можем вам его скинуть, чтобы вы видели вот так, что я вдвоем. И снимают, и начальник управления образования ей четко говорит, это все слышит. Нет, что вы что вы? Мне тоже да. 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 вам эту сливу да. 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 ну, да. ну, а. да Ребята, сширка. есть проблема, будем решать. Нет, а. а, они кто вам узнал, давайте чтобы наказать будут опять страдать Сейчас я реально не понимаю, как вообще мясо могло затухнуть в пятницу, если это рабочий день. Ну, по сути. Так, дело в том, и что вот а я сегодня назад, пошла, того, я сегодня сходила к да, начальнику образования на аспекта, да? и говорю, есть, есть э... еще грубейшее нарушение уголовного письма, права. Потому да что поломан Пятный холодильник.

Абсолютно. И и, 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 вот сейчас 190 на лицо, это мошенничество, это тот же начальник. Девочка, может, она и хорошая, но человек, хороший человек это не профессия. Девочка стоит и дает СРУ на камеру, как должна заведующая сфальсифицировать и подложить. Это служебный подлог, это фальсификация, то есть это масса всего. То есть то, что в пятницу было запротоколировано и актом списано, в понедельник раздалось. Нам пытались объяснить, что это другое мясо, но документов нам никто не предоставил. Ну, вот и вообще замороженное Слова мясо по ну, слышно. Слышно, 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 слышно. Я вот так вот слышу, Она Она рассказывала, что мясо было зеленое зеленым пакетом. Я зеленый пакет уже что-то нашла А Это Марля. Это наше белье детское. Да. Мы так пойдем к ней это два. Это одно к мэру, одно к мэру. Там вы услышите четко, вы в наушниках услышите. Будем спрашивает, как с этой ситуацией сейчас будете? Она говорит, уже никак. Так что делать? Надо... потом вот это А это? Она... Да. Она говорит, все, я иду делать. Вот. вот, Это как минимум две уголовные статьи. В рамках расследуемого уже Беляевским райотделом. Я вижу, компанию уже собралась, да? Ну, ну да. да Я думал, что те, кто уже дойдут, сейчас только Вадима своего увижу. Поэтому, ну да, вы вот понимаете, это не только социальные, это нарушение языка. Наши... вот так делает, понимаете? Вот так вот. Это, ну, масса всего, понимаете? Масса-масса. Нас никто не слышит. И, боюсь, никто не услышит. Мы продолжали, мы теперь имеем болячку. Вы придите просто ради интереса, спросите, какой процент З, страдает ацетона. По старшему диагностике я думала, что ацетон это с краской А с младшим я узнала, что такое ацетон. Это когда некачественные продукты на детскую недоразвитую поджелудочную вызывают сильнейшее воспаление. И потом, пока ребенок не перерастет, идет воспаление при каждом попадании инфекции в организм. Сколько детей страдает? Море. Опять же, можно это преподносить как, ай-яй-яй, давайте кругами, можно это преподносить, а можно преподносить, что, ребята, не ввести нарушение закона. Это ну, ну куда? А, а вы ]ай. смотрите, как вы преподнесете. Как вам это нужно? То, что здесь... Во-первых, детей, во детей, детей хотя в тазисе у да, это, да. Это, да. Это, что детей кормят некачественным мясом, некачественной едой. Постоянно. Оборовывают, оборовывают. продукты я видел видео, там, где вот, там кости и курики, все я там не помню. Все, что вы хотите. Вот. Все, да. а детское постельное белье. То есть, по сути, вот, тухлое мясо, типа, это, ну, это нонсенс, 7 килограмм тухлого мяса. У нас недавно по Украине проводилась волна отравления шаурмой. Так они списали его назад, чтобы вы понимали. В пятницу акт есть списание. Да, кормили. есть акт расписания. Ань, покажи акт списания. Привела Есть акт списания в, в пятницу. А в понедельник это мясо отрезалось 10 килограмм и приготовилось и выдалось детям. Ну, это сверху. Ну вот. Она пыталась доказать, что это другое, но документов предоставить, что это другое, она не предоставила. Нам нужно сейчас, ну сейчас вообще вот, чтобы вы, вы рассказали, ваш комментарий. Uh -huh. А, о чем комментарий... скажите, о чем я расскажу? Я буду задать вопросы. Хорошо. Задать вопросы. Еще, двух, <свят> еще двух мамочек. А, вот, а... А люди, сколько у нас мамочек, все хотят, чтобы вы понимали, все это, потому что вот тут вот, вот, вот. За три года ужаса. Она сами любит кокошников. Презент. К мэру пойдем. в него комментарий заведующий, которые в общем, уличили ее в ее постоянно уличают, ее вот. постоянно уличают, чтобы вы понимали, постоянно. Раньше, когда вот, допустим, обращались исключительно к мэру, да, Аня, можно я скажу, да, вот не обижайтесь, Они, она дурочка, она горлопанка, а я неадекватная, понимаете? Потому что ты когда приходишь к мэру и начинаешь да, это все говорить, ты только вышел, это все перекрутили, перевернули угу. и назад в массы выдали. <соцентричный> Какой партий у нас мэр? он Нет, у него очень такая партия известная Доверять его. Теплодарская местная. Доверяйте дела. Доверяйте дела? Нет, нет, нет. Это, но... это Друхановская. Нет, да, это. Партия конкретных справ. А, вот. а, это местная, Теплодаровская, они, да. да. Они, они такие. Как, крутой да. Поэтому очень много было всего жалоб да. до вот прокуратуры, Я до все прокуратуры, все чтобы все вы понимали, все это все уже край. И не только мамы. Вы Сами вы работники вы садика да. за год ее работы видите, было уволено 70%. Видите, да. Именно по ее каким-то критериям личной неприязни. У той морда не та, у той ноги короткие, а там мама на меня сказала что-то. И люди приходят на работу в садик, вот да, не дадут соврать. У воспитателей руки трусятся. Вот, а вот, вот, у него вот такое вот. То есть нет невозможности мамочкам да, спокойно быть. Вот, смотрите, у нас есть вот белье, вы бы хотели его тоже как-то, может быть, показать. Конечно, вот. Да, чтобы да. из-за да. него возбуждено уголовное вот. просто, дело, да? Просто вот да? возьмем, что он будет сказать, что белье, что белье, что белье, что белье, что белье, что белье, белье, что белье, что я могу сказать о других <связано> вещах, просто у меня дети уже в школу ходят. Да, я понимаю. Да. Вот есть родители, которые реально, они Хорошо. Давайте тогда собираться туда. Давай, да, да, давайте. tá a sair, ah, nem me Ai, ah, não ah, ah, turma. <tosse>